Всем привет, вася, с вами Жека. Знаете, недавно лазил в интернете, вася, и оказалось, что в 2015 году, вася, очень много, вася, знаменательных дат. А именно, вася, 70 лет со дня основания ООН, 190 лет со дня восстания этих каратистов, вася. Не, а, декабристов, извините. Да. И, значит, ровно 60 лет, вася, как киевские власти обещают, вася, провести метро на троечке. Да. Значит, сейчас нам это обещают сделать кучку, вася. До Кличко это обещал Попов, до Попова обещал Черновецкий, до Черновецкого обещал Амельченко. Знаете, мне кажется, что даже Кищек и Хариф тоже обещали какой-то тоннель прорыть. Но вроде в этот раз говорят, что стопудово построят, то есть уже даже деньги выделили и место. Значит, проходить метро будет это по улице господина Анре де Бальзака. Знаете, мне кажется, что они до этого его не строили, потому что думали, что Бальзак где-то там захоронен. Да. Значит, смотрите, лично для меня строительство метро на Трещина это огромный, Вася, плюс. Потому что скорость доставки лохов на район увеличивается в 10 раз. Но это тоже не самое главное, кстати. да. Значит, строится вся эта конструкция, Вася, будет 4 года. Почему именно 4? Потому что Виталику осталось быть мэром только 3, Вася. И вдруг, если какая-то хренотень из этого получится, то отвечать придется кому-то другому. Вот. Значит, стоит это все будет где-то 2 миллиарда гривен, Вася. Как по мне, так это не очень дорого, знаете, Вася. Вот. А если переводить на доллары, то к марту это вообще будет долларов 400-450. <свят> да. Но все равно у меня есть предложение, где можно вас сэкономить. Ну смотрите, во-первых, можно сэкономить на вот этих перепрыгивалках, которые на входе стоят. Вообще непонятно, нахер они там нужны, только ходить мешают. Во-вторых, во можно пустить поезда только в одном направлении. И строящий, Вася. Все равно Вася, обратно на район никто возвращаться не захочет. Да. Значит, чтобы еще отбить бабло, Вася, помимо жетонов, Вася, Нужно дать этим бабкам в будках еще и семки. Вася. Поверьте, я знаю, что я говорю. Семки разойдутся гораздо быстрее жетон. Вот. Дальше. Мы совет строительным. Вы повесьте, пожалуйста, не просто букву М, Вася, на входе, а напишите слово целиком, потому что я своих пацанов знаю, у вас. Они реально подумают, что открыли огромный сортир, Оно а ну вам надо каждый день его разминировать. Вот. Значит, подытожим. Я думаю, что метро на Троещину построят только в том случае, если этот пункт будет обязательным пунктом для вступления Украины в ЕС. Вас. Вот так. С вами был Жет. Живите четко и не косяк. Слышь, пацан, тебе проездной это, в метро на Троещину нужен? Что значит через 4 года построить? Через 4 года построят, у тебя нема проездного. Иди сюда, вас. Вот.